шла Дудаевщина, скажем так? Ну, в 90-е годы это было, 91-й год, митинги вот эти разные были. Ну как, я даже не могу одним словом этого, трудно было. Нас не признавали, нас даже не принимали. Профсоюз, отворачивались. Но мы как-то старались добиваться, учителя уходили из школы, на базар уходили. Я, как уже проживший какое-то время и зная положение в школах, я чувствовала, что уже образование разлагается. Я помню один случай. Мы в этом здании находились, на 5-м этаже наш профсоюз располагался. Мы приходим, и у дверей профсоюза, здания профсоюза стоит охрана, не пускает нас на работу. Ну, я тогда вообще боевая такая была. Я на каком основании? Со мной тоже вот несколько ребят было, мы ворвались в это здание, поднимаемся на 5-й этаж, а там сидит, взломали дверь председателя, сидит другой посторонний человек. Я захожу и говорю: вы кто? Я, говорит, председатель, положите чековую книжку и печать. Я подхожу к нему, говорю: у нас выборная должность, покиньте, говорю, незаслуженное кресло. Вот мы немножко поругались, но он действительно встал и ушел. Вот так мы отстояли кабинеты. Ну, после этого здание было разрушено, и нам некуда было идти. Мы скитались по разным помещениям, домам скитались. В общем, таким образом, в общем, находили мы время, место. Некоторое время в подполье уходили. И борьба была сильная. В то время, в это смутное время, учителя не слушали никого. Единственная организация, куда они зайти и со своими бедами поделиться, это был один профсоюз. Мы находились по проспекту Победы, бывшее здание детского сада. Туда, значит, поселилось Министерство образования. Тогда бывший министр образования Дадаев Лёма нам выделил одну комнату. Мы находились там. И со своими бедами обращались к нам. Но мы старались им помочь. Был случай, уже несколько, когда я была председателем районного совета, был случай, что уже 6-5 месяцев не было зарплаты. Уже до изнемождения люди дошли. Ну, у меня район очень боевой был. По моему зову буквально все слетались. Прям все принимали участие. Актив хороший был. Мы забаррикадировали, в то время был министром финансов Абубакаров Бошварц, его кабинет заблокировали мы, взяли за руки, заблокировали, и он с охраной пришел уже под автоматной, это самое, стоят автоматы. Мы его не пустили в кабинет, пока он нам не обещал зарплату. Потом мы добились, что вместе с ним зашли в кабинет. Он нам в это время на 2 месяца решил вопрос зарплаты. Вот таким образом мы боролись первое время. Это какой год? Это был 1900, но до войны. 95-й, до войны. В декабре война началась, а это до войны был. Где-то весной 95-го года. Время же было неоплата заработной платы. Ну, тяжело. Для всех это было тяжелое время. Перебивались, как все. Но находили выход. Ночью везде найдет выход. И торговлей занимались, и выезжали, и по зарубежью ездили, и что время провели вот таким образом. Ну и в то же время и на работе старались как-то людям помочь. Мой брат был инженером электросети, управления. В общем, они уехали, продали свое жилье здесь, уехали в Нальчик. С семьей он уехал. И находился там. Но периодами, переживая за нас, он приезжал в республику. Как раз он приехал ко мне
И говорит, через неделю я вернусь. Он цавахан. Неделя прошла, нет, у меня прям в душе такая тревога, время же было тревожное. В душе такая тревога. И нету ни от кого нет никаких сведений. А там как раз в микрорайоне один переговорочный пункт. Всегда очередь была такая, надо было ждать. Вот просто меня толкало на это. Я пошла в переговорочный пункт, заказ сделала, не успела сделать, через 5 минут дают мне разговор. Я связываюсь с мальчиком, у них домашний был телефон, и сноха говорит, а я думал, что он у вас. И это вот здесь у меня сразу сомнение, и это самое. Мы поняли, что его это, ваххабисты его, когда он уезжал по дороге, вот Урус-Мартан, Грозный Этюа, где стоит стела, Грозный стел Ёлчига, из леса вышли вот эти ваххабисты. Он как порядочный человек, желез, когда показали, он остановил машину, они его, давай документы, он вышел, а с ним еще был один товарищ. Он отдал. А потом, говорит, ключи от машин. Тогда, говорит, я понял, что это самое. Я, говорит, мог уехать. Он на Волге был, Волга, у него своя личная машина была. Ну, говорит, вижу, что сзади пассажирам я, говорит, вез товарища своего, его вытаскивают. Я, говорит, понял, в чем дело. И я, говорит, сдался. Я, говорит, мог, говорит, уйти, уехать. Но я понял, если его оставить, значит, родственники меня это самое. И я, говорит, здесь сдался. Вот он, мне неприятно вспоминать, он какие там муки выдержал, и избиения, и на пленку пиши, и требуй деньги. С нас потребовали $200 000. А по тем временам, вы знаете, как это тяжело было. У всех даже невозможно было собрать. Но мы нашли выход на, как раз вот на эти Мартан-Аберг, вот эти Ахмадовы. Вот их клан его забрал. В общем, мы нашли выход. К ним в логово нашли выход. Ахмадов зам оказался каким-то родственником. Вот он через него мы узнали, что он находится у них в плену. В общем, Масааву всех подняли, все, мы смогли его освободить. Но первый раз, как я его увидела, такой красивый, упитанный парень, Дакш, весь обросший до колен борода. В общем, неприятно это даже вспоминать. А сколько он провел там? Он полгода. Полгода провел он. Потом наш родственник вышел на Бараева. Через Бараева. Бараев выкупил моего брата за что-то, выкупал у этих Ахмадовых. Там целая торговля шла. И Чирютуг, и Халург, Бараеви, Чирютуг, и освободили. Но через 3 года Бехчнах, машин он виркас. Вот так он и умер. Что это? И трагедия была, конечно, в каждой семье это каким-то образом.